Привет. Здорово, и сегодня в Могилеве дождь. Ну, я поставлю без названия, чтобы не путать. Алису 44К случайно отправили в такой дождь. Вы сейчас просто слышите, как идет сейчас жесточайший дождь. Вон там мужик бежал. Чуть-чуть натих, можно так сказать. Мы Алису 49К мы отправили, точнее 37К, я уже путаюсь, короче. Мы попутали чуть-чуть. Мы Алису 49К отдали на дождь. Ну, короче, блин, он такой жесточайший все-таки. Бомбит, а мы Алису 49К, когда он уже почти затих, мы ее отправили на улицу, но там уже... Настолько льет, что аж даже там уже целое море. У нас уже какая-то речка, отчет какой-то. Сейчас покажу. Жигули из Чикенгана вон стоит беленькая. Промокли. А, Жигули промокла, дед говорит, дед Юра. Ну, если что, я к бабушке приехала. Ну, блин, вы даже слышите этот грохот. Но при этом мою двоюродную сестру отправили в этот дождь. Но вначале он... Нифига, машина просто плавает. Ладно, я не перевернул камеру, извините. Камеру включить обратно. Так. Ух, врубил. Ладно. Смотрите, машина просто плывет, да. Нижнюю часть не видно, но я вижу, что она плывет. Вот та самая Жигули, это, если что, из Чикенгана. Ой, что-то с камерой. И всем пока.